Давайте запам'ятаємо, що за маленький бюджет кращий результат. Будемо про це говорити, але трошки пізніше. Зараз от, питання більше до вас, тому що справді на цьому тижні з'явилася заява власників запорізького металурга. Вона була абсолютно, ну, знаєте, якби, як, вибухівка, ні з того, ні з цього. Відмовляються вони фінансувати свою команду з 1 жовтня, і в принципі завдання. Зараз як врятувати цей клуб? Клуб з дуже хорошою історією. Клуб, який дав українському футболу фантастичну кількість футболістів, де працює дуже хороша дитяча юнацька спортивна школа. Андрій Васильович, питання до вас: от, бачите, як ви реагуєте, як ви збираєтеся реагувати, і е, наскільки це стане не, знаєте, не постійним явищем, такі от моменти. Ну а де гарантія, взагалі, от, от ви говорите, да, треба скоротити тільки для тих топ клубів А де гарантія, що, кажу, що казав, топ клуби що... взагалі остануться. У нас був металіст, ще рік назад топ-клубом. Сегодня мы видим в одну калитку их... В, в, извините, в одну калитку... Это гарно. Макс, запомни. Ну Максима, это Кто знает? Да, кто знает? Кто разукачится? клуб, который грант считается, и очень жаль, и мы все скучаем по тем временам, когда там был собственник, который жил футболом и вкладывал искренне в развитие харьковского футбола. Мы это видим. И сегодня сказать, что завтра не пойдет по этой пути Днепр, Шахтер или Динамо, никто не может. Гарантии сегодня никто не может дать. Никто. Так давайте тогда, ну наверное, или тогда для всех сказать, что у нас есть топ-4 клуба, и мы вокруг них создаем атмосферу э, при, ну, благоприятствия, а все остальные пусть вымирают. Такого нельзя делать. Потому что у нас страна, она уникальна. По территории она одна из самых больших в Европе. Второе, по металлургу запорожскому. Единственный клуб, до меморандума, э, ну перед меморандумом, и, кстати, который не участвовал в меморандуме, потому что он выполнил все условия лицензирования, который выполнил все условия финансовых э, стабильности. И сегодня, кстати, на сегодняшний день нет э, от них официального письма ни в Премьер-лигу, ни в Федерацию футбола. Так что. Как вы, как вы, ну, я а считаю, вот... я считаю, что это там действительно есть проблема и необходимо всем все, там, и Запорожскому, наверное всему футболу собраться вокруг и вообще общественности вокруг э, команды и по помочь. Мы со своей стороны готовы помогать для того, чтобы э, уникальный клуб уникальный, потому что вы правильно говорите. с Днепром всегда были игры э, такие, что когда Днепр был на, даже на самом э, на ходу, это дерби давало такое, что Днепр в, проигрывал 6-0 в некоторых вы, матчах. Я Uh, я разговаривал, там есть общение, есть... мы ведем переговоры для того, чтобы клуб остался, клуб продолжал существование. И uh, в, с... в межсезонье или по окончании uh, чемпионата могли разговаривать о продолжении там, тех или иных реконструкций в на данном этапе... собственности клуба. На, на, на данном этапе для вас, как человека, который сейчас працює в таких кризисных ситуациях, это клуб до конца Конечно. чемпионата. Далее будет два месяца, далее будете разбираться. Вы решили это Посреднюю с паном Богославием, насколько я понимаю. А, ну, назовем так, э, старшим Богославием. Ну, то есть, с человеком, который принимает тому Потому что, в принципе, для нас это людина фантом Мы его никто никогда не бачив, никогда не знаємо, <связываем>, как он выглядит. Хорошо, что вы хоть... Э... Он настоящий патриот Запорож... Запорожья и запорожского футбола. Так что я надеюсь, что наши и все усилия... И решит, просто так закинути с этим футболом, и все. Как да, тут... патриот, я хороший, нормальный, ну, <связываем> абсолютно адекватный. Еще раз хочу подчеркнуть. То, что раньше было возможности да, у клубов, и была возможность э, вкладывать футбол футбол любым нашим бизнесменам и ценатам. Сегодня намного сложнее ситуация. И в том числе и на предприятиях. я, который представляет богославец. А uh, ми должны максимально помогать этим людям для того, чтобы они сохранили свою любовь к футболу и продолжали Як як допомагати? От мене зараз я хотів вже прийти до іншого тема, мені сказав: "Як допомагати?" От як їм ми можемо допомогти? Ви, зокрема, ви народний депутат, правильно? Под, ви ж людина підтримкою. Моральная Там поддержка. Это сказать, раз. ну все нормально, ты не переживай, Это не хвилюся. Второе, я думаю, что всегда понимание того, что времена меняются, но история остается. И, как кстати, для футболистов сборной, у них никогда не будет этого времени и возможности. Мы помним, как заканчивались циклы у наших самых известных футболистов. Нашим уходило, Наши, выходили. Наши и, выходили. И, и, всегда, и всегда казалось, что еще будет следующий отбор, еще будет следующий отбор. Так и для футбола Запорожского не повторится больше. Для детей. Которые играют в Академии футбола Металлурга Запорожского. Которая постоянно нам дает хороших футболистов. Все юношеские, молодежные сборные. Никогда не повторится этого года. 2015, 2016. Это будет их лучший год. И они должны будут проявить себя и дальше расти. И мы должны сделать все. Есть механизмы, при которых можно объединять людей. Кстати, пример Вереса Ровна, который сейчас занимает второе место во второй лиге. Показывает, что и народные команды появляются на нашей стране, которая как раз на базе, как была по Барсел, ну, по Барселонской, Андреас, давайте, но ну, мы зараз, пока что не будем переривнивать и вторую лигу и верес до Барселоны. Первый, как бы, первый, ну, первый, первый же чемпионат, уже второе место. Ну дай бог, дай бог, и дай, бог такие дай бог дай Надо бог, дай бог. давайте давайте пока что не будем так голослину переривнивать с барселонским цветом, потому что у нас было столько народных команд, да памяти и память. Да я вам хочу сказать, что людские Карпаты, когда так само собирался быть народную команду.